Можно? Можно? Я, а может еще остаться после этого я, я, я представитель Национальной ассоциации адвокатов Тарас Ламах, до недавнего времени до вчерашнего дня глава комитета защиты прав адвокатов Национальной ассоциации Совета Адвокатов Украины. Собственно говоря, действительно нас адвокатуру. Ну не очень интересует, каким образом э, идут э, расходование э, средств, которые поступают от, э, от грантов, то есть от организаций, допустим, тоже фонда друзья. Действительно, существуют э, неправительственные организации, которые есть донор, донорскими организациями, которые существуют на эти э, деньги. И это правда, действительно, зачем мы будем смотреть на те деньги, которые дают фонды свои лично и их устраивают мониторинг, они проводят мониторинг. Их все устраивает, действительно, как бы тут особых вопросов нет. Но э, ведь тут не только об этом шла речь, ведь Андрей поднимает разные вопросы на данный момент. Э, теперь перейдем в плоскость ту, что происходит на самом деле. Ведь если бы только мы говорили о э, ВГ... Громадской организации, которая не, не прибыльная, не, не государственная, вопросов никаких нет. Но ведь тут речь идет о чиновниках, о целой армии чиновников. Тут мы видим удивительную ситуацию. Чиновники, мало того, что получают деньги из бюджета, они еще и получают гранты. Ну ладно, бог с ним, пускай гранты Но идут для тех. Смотрите, пускай не гранты не идут. Не нет, нет, смотрите, не пускай не гранты не идут. Я, господа, я прошу прощения, можно? можно я вот я буквально одну секундочку. Да. Я хотел бы закончить. В чем, собственно говоря, сейчас вопрос? Мы, мы это уже мы, мы, я не мог говорить, пока деньги шли про фонд Видроджина. Это были не наши деньги. Мы переводим про наши деньги. Государство сейчас каждый год тратит сотни миллионов на содержание армии чиновников, координаторов, адвокатов, что вообще в принципе не нужно. Ведь адвокатура совершенно спокойно могла функционировать и координировать свою деятельность наличием одной девочки-администратора, которая находилась в ради адвокатов, и она совершенно спокойно распределяла дела. Ведь что такое распределение дел? Позвонили к следующему адвокату, дали дело, он едет этим занимается. Сейчас у нас есть армия чиновников по всей Украине, которые получают зарплату из наших карманов, из моего лично. На эту зарплату эти чиновники координируют адвокатов. Это просто верх маразма. То есть на данный момент адвокатура Украины, Совет адвокатов, Национальная ассоциация разорвала. Вот этот вот э, меморандум. меморандум, который был, про который говорит Андрей, Почему? он разорван. Почему? Потому что адвокатура разделяется на две. Фактически государственную адвокатуру, которую так или иначе и путем распределения дел, и путем распределения финансовых средств контролирует Министерство финансов. Вопросов нет. Мы готовы сотрудничать, мы готовы предоставлять безоплатную правовую помощь. Никаких проблем нет. В рамках тех средств, которые будут выделяться. Но вопрос в чем? Если эти деньги будут идти напрямую и распределяться напрямую между адвокатами, а вот мы смотрим сейчас, открываем и смотрим, мы же провели мониторинг. У меня не просто слова. Вот Андрей говорит, но говорит, к сожалению, фактажа нет. Есть только мнение, что это очень хорошо. А у нас есть конкретное доказательство, что это очень плохо. Вот обратите внимание, мы провели, Национальная ассоциация провела на данный момент э, вот такой вот громадский контроль, куда на самом идут кошты. Не кошты Международного фонда Видроджена, не, не, не боже мой. Действительно, фонд выделил, промониторил, его все устроило. Э, занимаемся дальше. Ведь мы не только говорим о фонде Видроджена. Значит, на данный момент выделено было в прошлом году 79 миллионов, в этом году 57 миллионов, из которых... Из которых, значит, сейчас я вам покажу конкретные цифры, 50... Так, сейчас одну секунду. В общем, больше половины средств, больше половины этих денег идут на содержание именно аппарата чиновников по всей Украине, в каждом районном центре создается аппарат чиновников Министерства юстиции, которые получают зарплату за наш с вами счет. И это абсолютно не нужно. Более того, многие адвокаты говорят, мы комфортно себя чувствуем в этой структуре. Нам очень комфортно. Конечно, комфортно. Абсолютно без альтернативное получение клиента в виде адвокатуры. Извините меня, давайте говорить откровенно, это бизнес. Каждый адвокат работает, занимается бизнесом. И если я должен содержать офис, я должен иметь высокий профессиональный уровень для того, чтобы привлекать клиента. Я должен правильно говорить, повышать свою квалификацию. Но этого всего мне не нужно, если я вступаю в центр безоплатной правопомощи. помощи. Мне это все не нужно. Мне просто позвонили из дела и мне назначили, меня назначили адвокатом. Тот мнимый, якобы, ведь действительно, когда создавалось все, вот отбор лучших адвокатов. Поверьте, это фикция. Лучшие адвокаты ни одного БПД нету. В БПД в основном идут начинающие адвокаты, которые ничего не умеют и не знают. И система их пропускает. Это действительно правда. Но смотрите дальше. Если эта система не воспитала, проблема в том, что на данный момент суть проблемы Безоплатная система безоплатной правовой помощи превратилась в раковую опухоль потребления денег бюджетных, Использование создания синекур, создание чиновников, создание тех людей, которые сидят, получают деньги из бюджета, отрабатывают гранты, комфортно себя чувствуют в этом. Это, это, просто какой-то это, это раковая опухоль, которая разрывает адвокатуру изнутри, потребляет деньги государственные. И поверьте мне, а это... что будете, вы вы, чем она разрывает? А я вам о чем речь? пустой Объясняю. Адвокатура, вы смотрите, вы адвокатура. Если нет для рады адвокатов и для всей адвокатуры нам это организация, которая представляет всю адвокатуру. Адвокатура очень тяжело боролась с теми, если здесь кто-то есть, кто здесь есть, у кого свидетельство адвоката более 10 лет. Поднимите. Скажите, существовали раньше у нас безоплатная правовая помощь предоставлялась по 47? -й. По 47 статье а как это Предоставлялось. предоставлялась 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 и центрам не нужна Элементарно. А, зачем а нам ли? сегодня армия чиновников, а которая Возите. скажите, Возите. зачем нам сегодня армия чиновников, которая координирует работу адвокатов? Неужели работа не адвокатов в Минюсте, в системе Минюста, неужели адвокат не может? сам, без всей этой координации... Сейчас не может. Это неправда. То есть нужно а это Почему неправда? вы считаете, абсолютно. что неправда? Я не считаю, я уверен, на 100% вы знаете. Да, да, вы да ну, бросьте вы говорить. Смотрите, не Смотрите, ни в одном государстве, не контролируем. Не контролируем. Смотрите, в одном государстве такого нет. нет. Украина не умудрилась не из хорошей идеи, из, из идеи безоплатной помощи создать Это ваша субъективное мнение. Ну, Скажите, вы работаете в структуре безоплатной правопомощи? Конечно, вам это выгодно. Вы получаете нет, <свят> нет, мы, <получаем> нет, <диктей> мы сейчас <диктей> с вами на поговорим я совсем о другом. Да, который да, против. Почему а не работает? Почему не работает? Я вам объясню, потому что я считаю, нет, я считаю, что он Почему вы не, ну, не, почему а не а почему? Я вас не могу. Да, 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 я вас не Безоплатная Я вас не Я не Я не иду принципиально на данный момент. Почему? Потому что это безоплатная правая помощь, это полностью коррупционная схема закрытая, как сказал Сергей, которая живет сама в себе, потребляет деньги из бюджета, потребляет деньги из грантов, аккумулировала в себе и громадские организации потребители грантов, и Министерство юстиции, И вот это все Конечно, тем, кто в этой системе удобно и выгодно, получение клиентов безальтернативное, без всякого конкурса, получение денег класс. И самое, еще один момент. А почему, не против, против чего мы против? И почему вы мы бы легко могли договориться? А, если бы... создали Не то надо чужие нет, деньги. Не, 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 не. Как это, это чужие поток. деньги? Это мои деньги. Я вас оплачу. Это заплачу, не ваши правильно. деньги. Мои деньги. А, Ни в коем случае. Я плачу налоги. Какая интересная встреча. Да. Причите, я плачу налоги. Да. Мои да, налоги платятся вам зарплата. Вы почему вы не платите, когда я отрабатываю? Слушай, правильно. Я тоже сам. Я слушаю. Я слушаю.

Секретаря держать платить не это надо. Только малая его. часть а вам это не Сергей. знает. Сергей. Это это малая часть, за него мы платят мы нет, За него платит государство. Мы, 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 мы. За него платит государство. Не, не, не. Я Вы за него Колеги, давайте відновимо якісь порядок, хто щось може висловити. Колеги, я прошу тижні, прошу дуже вашої уваги. Я би хотів звісти на запитання, яке прозвучало, потім застосувати, висловитися. Отже, стосовно структури видатків державного бюджету. Звучальні слова, про п'ятдесят такі.